Я вам хочу просто сказать, что законодательной ветви власти, я им сегодня это сказал, и даже дважды это сказал, мы должны жить по Конституции. Он же начал меня отчитывать, этот Джамгурчиев. Кто он такой, чтобы меня отчитывать? От имени народа он не может со мной разговаривать? Почему не может? Нет, он не может. Как Джогурку Кенеш весь, он представляет народ, а Джамгурчиев, он там своих избирателей пусть это разговаривает. Поэтому я так попросил дисциплине, чтобы он не говорил, потому что мы тоже представляем президента Кыргызской республики, который избран народом. И согласно новой конституции он формирует исполнительную ветвь власти. Исполнительная ветвь власти формируется президентом. И мы исполняем его программу. А представьте себе, если каждый депутат нам будет в режиме там, то ли президента, то ли премьер-министра, то ли вице-премьера давать вот эти советы и требовать, чтобы мы каждую там его решение исполняли. Это же какое-то узурпация получается конституционных полномочий исполнительной ветви власти, нарушение Конституции. И это всего можно было бы не замечать. Почему мы 10 лет прошлые, после 2010 года, и даже до этого, почему мы не развивались? Потому что мы не так сели. Парламент, он превратился, вот вы знаете, такой дискуссионный клуб, общество полезных советов. Каждый сам себе там, а давайте так сделаем, а давайте так сделаем. И вот правительство ходило, там смотрело, как мы что-то делаем. Мы сейчас четко знаем, что делать. В каждом районе, в каждом секторе. У нас программа выверенная. Мы четко уверены, знаем. И на этом основании, на основе нашей программы, мы под обещание, под наше получение, мы выполняем ежедневно задания президента Кыргызской республики, кабинет министров. А здесь вы думаете, что мы каждый день здесь должны ходить? Здесь сотни наших сотрудников, они вот каждый день, не один день, не 2 дня, по 3-4 дня, неделю они здесь сидят. И так не должно. Мы как-то должны все-таки разобраться. Мы должны научиться, это не я вам говорю, что вот Эдиль Байсалов что-то говорит. Просто посмотрите другие парламенты. Посмотрите, как все это там происходит. Так. Мы неправильно сейчас сидим, понимаете? Мы не в старых рельсах едем. Вот предыдущий парламент вот так работал, довел предыдущий парламент 10 лет. Вот как бы вот, мы же видим же результат нашей экономики. Результат и экономики, и государства, и везде, всего. Вот это говорильня. Из этой говорильни оно ничего не вышло. Поэтому мы сейчас должны жить по новой конституции. Исполнительная ветвь власти знает, что делать. Выполняем президентскую программу, а депутаты должны принимать законы. Ну и где-то там исправлять. Иногда некоторые, конечно, наказы, там что-то притворять. Это принимается к сведению нами. Не в порядке там, с чего изволите, как нам еще что-то там сделать. Нам не нужно для того, чтобы разговаривать с народом, там какие-то посредники. Мы так и так работаем на народ. Но дайте нам работать на народ, а не сидеть на заседаниях. Так получается. Я вам просто сегодня, конечно, я тоже, лишь бы там пройти, лишь бы там промолчать, но не получится. Потому что я говорю то, о чем молчат все остальные. Мы не можем дальше так продолжать жить. Мы должны все-таки привести в соответствие работу всех наших конституционных органов власти в соответствии с новой Конституцией, в соответствии с устоями всей этой демократии. Почему? Все это должно эффективно. Законодательно должно заниматься законодательство, исполнительная ветвь власти должна заниматься исполнителем. А то у нас получается взаимные споры и упреки. Поэтому... Хорошо, Джогурку Кенеш законодательная власть, но у нее же есть функция контроля еще. Контроля, да. Ну вот когда речь же про протокол, там этот человек мне там вышел и там каждый пункт там что-то исполнил, не исполнил. Вы знаете, вот нельзя на себя такие полномочия брать, исполним. Мы должны принимать это к сведению. Исполнительная ветвь власти, у нас есть свое руководство, у нас есть собственная программа, и мы там его делаем. Мы ботаническим садом начали заниматься еще до того, когда здесь этого вопроса и не стоял. И мы будем его заниматься, и мы обязаны этим заниматься. Но вот речь идет просто про то, что, конечно же, мы в течение не сразу, но через год, через 1,5-2 мы должны все-таки прийти к единому пониманию, что есть парламент, что есть исполнительная ветвь власти, как работает Конституция, как работает демократия. Все это сделать очень порядок привести и эффективность повысить. Вы сейчас согласитесь, что эффективность сейчас маловато. То есть, по вашему мнению,
президент, который избирается народом, дает вам поручения, вы их исполняете. Ну, президент формирует исполнительную ветвь власти, он получил мандат, и он сейчас вот нас требует, чтобы мы исполняли его президентскую программу, под которую он избран. Да, но депутатов тоже избирает народ. Да, и да. они могут Но говорить от имени народа? их избирают в качестве законодателей. Их народ избрал для того, чтобы они совместно сотрудничая с президентом, его предложения оформляли в виде законодательных инициатив. А не так, что каждый из них мнит себя министром, тут получает вице-премьеров, спит и видит себя то ли президентом, то ли премьер-министром. Депутаты должны заниматься законодательной деятельностью. Это не я вам говорю. Вы посмотрите, начиная там от Европы, Азии, Юго-Восточную Азию. Я уже даже наших соседей не говорю. Почему вы считаете, там такого нету, такой ситуации, такой обстановки, когда каждый день унижают наших государственных служащих? Ну о каком авторитете можно говорить? Как можно говорить о воспитании подрастающего поколения, если каждый день хамят? И каждый хам считает себя героем. Чем больше нахамил, чем больше себя показал, люди, извините, с сомнительными дипломами, тут сидят, получают, значит, наших выдающихся молодых специалистов. Вчера, вы же видели, что было. А вчера вы видели на комитете по международным делам? Вышел там депутат Мадмаров, там он еще там обвинил в коррупции. Тут наш президент строит жилье, получил, значит, финансирование. Просто символично, но это же жилье. И он сделал так, что в отличие от прежних лет, без без депозита, сразу в режиме аренды, сразу в режиме семья въезжает, и в течение 25-30 лет она расплачивается с жильем. У нас инфляция сейчас в Сомах составляет, знаете, сколько процентов? Они требуют, там, знаете, говорит, вот умный очень человек, говорит, я в кавычках говорю, значит, вы, говорит, по 1,5%, почему вы делаете? Вы, говорит, бизнес, вы коррупцией занимаетесь. Но я не знаю, я вот вчера я в кабинете все время смотрю на них. Мне абсолютно просто выводит из себя, парламент же должен же быть вершиной нашего общества, народа, вот этой нашей мысли, а что там сидит, и никто ему не ответит, ни один депутат, ни председатель комитета не ответил ему. Он сидит и обвиняет, а то солдаты тоже смотрят, наверное, вот они получили под 1,5%, и там, значит, 4% в Самах 4%. Ну пусть даже 8% будет, пусть даже 12% будет, это все равно ниже инфляции. Но это же арендная плата. Вот без аренды, в аренду ты просто выкупаешь, без депозита. И это делает наш президент. И каждый раз на комитете просто собрание, вы знаете, вот сидят и просто что попало говорят, это я считаю возмутительным. Я с точки зрения детей наших, дети, школьники, наши студенты, подрастающее поколение, они же все это за чистую монету принимают. Они-то и считают, что это и есть демократия, что это народная власть, что это, что так и должно быть. Вот я просто хочу объяснить, так не так. Это не так. Почему все люди больше и больше разочаровываются в демократии? А я вам всегда говорю, мы демократии одного дня не прожили. Вот потому что машина у нас вот все время, у нас вот постоянно взаимное хамство, попытки самоутверждения там, за счет остальных, там, какие-то там еще что-то, какие-то там... Где вы видите, что кто-то там подготовленный пришел? Исполнительная власть, депутаты, там прочее. Но самое главное, Конституция у нас сейчас принята, представляет народ и формирует президент. Он обладает мандатом на улучшение жизни и ситуации. Мы не нуждаемся в том, чтобы мне депутат там лекции читал, что такое кислород, чем важен ботанический сад. Вот. Не от имени народа не надо со мной разговаривать. Я больше народа это знаю и представляю. Я сам выходец из народа. Вся моя жизнь доказательство это тому, что я служу народу. Вот. Но мы должны жить по новой Конституции. И мы должны сейчас объединить усилия, сплотиться и работать именно на улучшение народной жизни. А не каждую минуту друг другу там в колеса вставлять палки. Но если и выполнять, вот знаете, люди не ходят в цирк и в театр, потому что весь театр, все новости здесь. Если следовать вашей логике, президент имеет мандат,
ЖК законодательной Да, деятельности. абсолютно, так и есть. То Читайте есть, Конституцию. то есть депутаты не могут выступить против законопроектов, инициированных Нет, администрацией президента? они должны, я считаю, что я, конечно, с большой благодарностью хочу сказать, что большинство депутатов, парламентское большинство поддерживает политику и программу, курс нашего президента, кабинета министров. Мы за это им благодарны, но очень многие вопросы, вы знаете, мы должны рассмотреть, мы, например, многие по инерции, оставшиеся от предыдущей Конституции, от предыдущих законов, по-прежнему все это рассматривается. Например, мы никогда не получим вот эту скорость реформ, если здесь мы позволим депутатам, и особенно там не получившимся президентам, лидерам оппозиции, каждый день, не то что палку, они бревно саботирует всю политику правительства, и каждый день какие-то обвинения. Я вот, например, абсолютно к осени мы должны добиться того, чтобы мы по вот этим кредитным соглашениям, мы не должны ходить по всем этим комитетам. Мы будем их подписывать, будем их получать, потом по факту мы будем, парламентское наше большинство будет их поддерживать. Я так вы имеете в виду на согласование? На согласование. Оно же предварительно согласование здесь ходит. Это все многие, что осталось от предыдущих лет. Вот это все мы должны как-то, все это там должны исправить. Что там еще было? Вот эти, то, что ходишь по одному вопросу, по одному законопроекту, по какому-то, по нескольким комитетам, по нескольким фракциям, это мы тоже должны, мы это обсуждали с уважаемым Турага и с лидерами парламента, мы должны все это сделать эффективным. Мы это должны все сделать эффективным. Парламентское большинство, которое нас поддерживает, я считаю, также это поддержит, повышение эффективности парламента. Парламент действующий будет жить по новой Конституции и по-новому, по-эффективной, гораздо лучше должен представлять интересы народа. Пример брать от предыдущих составов абсолютно не надо. Предыдущие составы провалились, предыдущие составы привели нашу страну вот к тому тупику, в котором мы сейчас находимся. А те люди, вот сейчас, которые пришли, пытаются там повторить, идти по амплуа в жанре предыдущих там депутатов. Вот. Мы это все должны. Я вам хочу это сказать как политик и государственный деятель с большим таким стажем, я как Эдиль Байсалов, я вот поэтому говорю, почему вы только приходите, вы нам тот. Потому что только я могу себе позволить иметь собственное мнение и говорить в лицо, что и как должно быть. Потому что также на основании своего опыта и познания я знаю, что такое демократия, я знаю, что такое парламент, как он работает, с чем его едят, как он там получается. Здесь ни один, мне кажется, депутат не может мне сказать, что депутат, парламент там такой-то там по-другому. Если мы же, наверное, золотые стандарты-то, наверное, где-то в других местах, правильно? Знаки качества там в других местах. Мы же сейчас еще пока учимся, поэтому я говорю, пока не поздно, мы должны со старых рельс слезть и на новые рельсы. На новые рельсы, там, где вот парламентская этика. Вот все время этика госслужащих, этика госслужащих. Парламентская этика прежде всего. Почему в парламенте приняты такие правила, вот парламентские выражения, парламентские вот как-то вот это, весь этот этикет. Вот просто все это вот на каких-то, я не знаю, очень многие талантливые молодые люди не приходят на государственную службу и не хотят занимать вот такие важные позиции, которые они нужны нашему народу. Мы с другой планеты или с других континентов не можем, мы только из наших талантливых людей можем их сформировать, вот, состав вот, исполнительного руководства. Они не хотят, потому что они знают, что любая, извините, этот может его оскорбить. Безнаказанно абсолютно. Абсолютно безнаказанно. На базаре, на улице друг с другом с большим уважением разговаривать, чем в парламенте. Почему на базаре, на парламенте, в смысле на улице? Потому что там может другой ответ. А здесь-то вот именно то, что вот и одностороннем порядке вот так всех. Я вот от имени всей государственной службы скажу. Нельзя так работать, нельзя превращать то, что каждый раз сюда ходим, знаете ли, чуть ли там каким-то пыточную камеру. Давайте работать эффективно. Вы, наверное, вчера пожалели, что вас не было на международном комитете? Чтобы я абсолютно пожалел. Я абсолютно это пожалел. Я просто там, я не знаю, я смотрю, я многие эти комитеты смотрю, знаете, меня поражает трата, такая низкая эффективность. Вот мы же хотим быть, что-то называем там смарт, там что-то, смарт-город, там, я не знаю, смарт, там еще что-то. Как мы можем стать смарт,
Если вот вся организация всей этой работы нашего ключевого места, и вот все дети это смотрят и считают, что это высший полет государственной мысли. Я призываю парламентское большинство сплотиться вокруг нашего президента, исполнения программ. Я абсолютно заверяю в том, что Кабинет министров и лично я, мы все с большим пиететом, уважением относимся к народу Кыргызской республики, в том числе народным избранникам. Но мы должны рельсы поменять и вагоны поменять, потому что предыдущие дороги мы отказались. Наш президент уже ведет страну вон туда. Закладываем новую дорогу, а парламент где-то забуксовал, где-то остался по старым и по старым каким-то новые депутаты пришли и считают, что надо, если быть эффективным депутатом, это значит побольше там ругать и умничать, чтобы про тебя написал «Кактус» или 24 Киджи. Вы знаете, давайте работать на учебнике истории. Я сразу сказал, учебник истории. Народ нас сейчас, буквально мы его вытаскиваем из нищеты глубокой. Как мы можем здесь эффективно работать, если, я вам говорю, сотни наших, вот буквально все заместители министров, днем до них нельзя дозвониться. Мы с ними до глубокой ночи вынуждены работать, потому что они на каком-то комитете. А по какому вопросу? А по тому вопросу, который 5 минут, но ты 5 часов сидишь, ждешь другие вопросы. Ну как работать? Я от имени народа вас хочу спросить. Как работать на народ, как вытаскивать его из нищеты, если мы все сидим здесь на заседании? Так, хорошо, а что вы предлагаете, не сидеть? Как работать? Я Ну, эффективно конкретно. учиться у ведущих демократий, отказаться от всех предыдущие вот эти все правила, представления о том, что такое парламент и что такое это, значит, эффективная работа парламента, законодательства. Это все отказаться. Мы должны по-новому учиться эффективно работать. Учиться у успешных стран, учиться у демократических государств. Ну, может быть, у вас какой-то уже Я выработан знаю, механизм есть, чтобы есть, им есть, ну, есть. Я считаю, что вот я уже об этом сказал, у нас есть программа, парламентское большинство нас поддерживает. Вот здесь нам надо просто научиться здесь время не терять на многие вопросы. Да. Тогда последний вопрос. Ататюрк Кыргызстан поднимал вопрос на последнем заседании фракции о снятии вас с должности, когда вы были в Китае. Не, они до этого еще этого пытались. Вы глобальный знаете, фонд, я, честно говоря, этот раз. я вообще благодарен отдельным депутатам парламента, которые постоянно меня критикуют, требуют моей отставки. Чем вам не доказательство присутствия оппозиции? У нас демократия, у нас есть парламент, у нас есть очень выдающиеся депутаты, которые могут себе позволить потребовать отставки Байсалова. Я считаю, что это те, кто считает, что у нас нет демократии, вот вам доказательства. Ну, это сарказм с вашей стороны. А вообще, на самом деле, расскажите, как вы относитесь? No comment.